Всем здравствуйте! Я вам покажу и расскажу, как буду делать облепиховое масло. Домашнее облепиховое масло. Для этого понадобится жмых облепихи, то есть это все, что остается после того, как из ягоды удалили сок. Выжали сок, разлили по банкам и поставили на хранение. На зиму остается вот такая вот ягода с кожурой. Это облепиховый жмых. Далее понадобится обыкновенная кофемолка, посуда и подсолнечное масло. Обыкновенное подсолнечное масло. Для начала, сначала я вам объясню, в чем принцип. То есть нам нужно все необходимые витамины, микроэлементы передать подсолнечному маслу. То есть все микроэлементы должны перейти в масло. Для этого облепиховый жмых необходимо очень мелко истолочь, превратить в пыль. Чем мельче будет перемолот жмых, тем больше микроэлементов впитает в себя обыкновенное подсолнечное масло. То есть микроэлементы должны перейти из облепихового жмыха, из ягоды, в масло. То есть мы должны оттуда их вытянуть. Как это делается? То есть берем обыкновенную кофемолку, нагружаем сюда жмых и перемалываем. Чем мельче, тем лучше. Вот что у нас получилось на выходе. Сейчас я покажу поближе. Итак, что мы получили? Это у нас был жмых до того, как мы перемололи. Это жмых, который мы перемололи. Желательно этот жмых, который мы перемололи, подсушить и еще раз пропустить его через кофемолку. Сделать его еще мельче. Тогда качество продукта будет выше. Итак, полученный жмых высыпаем в стеклянную тару, банку. Сразу хочу предупредить, никаких пластмассовых банок, только стекло или керамика. То есть никакого пластика не должно быть. Желательно, чтобы, конечно, стекло. Самый лучший вариант. Все таким вот образом перемалываем жмых в объеме, который нам необходим. Потихоньку и не спеша. Итак, следующий момент. Жмых перемололи, утрясаем его. Следующий момент. Теперь необходимо жмых залить подсолнечным маслом. Делается это очень просто. Берется объем 1 к 1. То есть на объем жмыха берется такой же объем масла. Все. Итак, жмых намолол. Все, получили некоторый объем. Следующий шаг. Нужно взять такой же объем подсолнечного масла. 1 в 1. Масло можно немного нагреть. Градусов до 40 до 50. Больше не рекомендуется. Иначе жмых у вас просто сварится. И потеряет все свои необходимые качества. Далее и обыкновенным движением масло заливаем в жмых. Желательно, конечно, было жмых засыпать в масло. Все, перемешиваем.
И получаем некоторую субстанцию. Все. Жмых у нас растворяется в подсолнечном масле. Теперь задача масла вытянуть из жмыха облепихового все необходимые микроэлементы. И должно получиться облепиховое масло. Как вы видите, получилась достаточно густая масса. Следующий шаг. Берем, закрываем его крышкой и ставим на месяц в теплое место. Можно поставить в шкаф, куда угодно. И должно у нас теперь эта вся смесь настояться. Итак, прошел месяц, чуть больше получили настой подсолнечного масла на облепиховом жмыхе. На жмыхе от облепихи. И вот что мы получили. Цвет изменился. То есть подсолнечное масло вытянуло все из облепихового жмыха. Далее нам нужно отделить масло от жмыха. Выдавить из него как можно больше полезных продуктов. Для этого берем воронку, одеваем на него сито, марлю, все что угодно. Но самый лучший вариант — это женские колготки. Как ни парадоксально, они лучше всего процеживают масло, жмых не проходит, масло проходит очень хорошо. Вот таким вот образом. Самый лучший. И потихоньку начинаем переливать. И практически мы получаем хорошее облепиховое домашнее масло. Да, сразу хочу заметить, масло облепиховое — это домашнее. Конечно, это не промышленное производство, но и цена отличается в разы. Для бытовых нужд вам, в принципе, будет его достаточно. Когда вы масло все перельете, откинете его, когда вы все масло перельете, то ему надо будет еще отстояться хотя бы неделю, что все маленькие частички, микрочастицы все осели на дно банки. Ну, таким вот образом перебрасываем все облепиховое масло и отсаживаем. Ложкой перекидываем. Торопиться здесь не надо. Все. Далее берем таким вот образом, снимаем с воронки и подвешиваем все, что у нас получилось, подвешиваем за веревку. За веревочку это все подвешиваем, и она у нас потихоньку, таким вот образом, в течение 2-3 дней все масло перетечет в банку. Еще неделю, как я говорил, у нас отстоится, и получите хорошее, чистое, нормальное облепиховое масло. Домашнее облепиховое масло. Вот, как видите, оно сейчас мутное, потом она будет светлее. И вы получите домашнее облепиховое масло. Вот и все, что я хотел вам рассказать. Как сделать домашнее облепиховое масло. Всем спасибо.